Всем привет! Такая проблема. Вот заменил трос сцепления. Был жесткий скрип педали сцепления. В общем, заменил тросик. Скрип не пропал. Подскажите, в чем может быть проблема? Особенно вот бывает пропадает, когда машина стоит, но если вот ее завести, сейчас я ее заведу. Вот сейчас. То есть вот слышно, что звук, наоборот, становится громче. А вот когда машина заглушена. Что может быть? Подскажите, пожалуйста. Думал, вот проблема в тросике, но, видимо, может быть что-то с вилкой или не знаю. Подскажите, пожалуйста.